Добро пожаловать на третий курс по Нагарджуне. Мы посвятим изучению Нагарджуны 5 лет. Я всегда хотел перевести его в величайшую книгу, которая называется «Мудрость» или «Прадзня». И я просто решил, что во время курса по Ламриму угощу вас десертом. А вы знаете, что происходит, если съесть слишком много десерта? Вы теряете самоконтроль. Поэтому мы уже снимаем третий курс по Нагарджуне. Нам понадобится 5 лет, чтобы закончить Нагарджуну, и это уже третий год. Все идет по плану. Мы работаем над комментарием Чонни Ламы. Вчера произошло два хороших события. Вы, ребята, собираетесь спросить меня, что за событие? Что за событие? Во-первых, мы нашли скан комментария Чонни Ламы, что потерялся 20 лет назад. Он был из его собственного монастыря, из монастыря Чонны. И теперь я могу все проверить. Это был единственный экземпляр в мире, и когда-нибудь мы поговорим об этом. А во-вторых, вы готовы? Кафе «Персиковое дерево» получило все разрешения от окружных властей после 1,5 лет борьбы. У меня чуть не случился сердечный приступ. Я не знаю, почему они это сделали, но да благословит их Бог. Так что сегодня у меня хороший день. И так как многие из вас слушают сейчас, я хотела бы поблагодарить вас за то, что вы в команде волонтеров ACI и работаете по всему миру и превращаете мечты в реальность для ACI. Я очень благодарен вам за это. Что-что? С ними также волонтеры Будды медицины. Я подумал, каким бы вкусным блюдом из кафе «Персиковое дерево» угостить волонтеров ACI и волонтеров Будды медицины. Чем бы таким вкусным угостить вас, потому что это то, что владелец кафе должен делать. И я подумал о том, что многие из вас состоят в год-клубах, многие из вас помогают поддерживать проект сохранения древних книг. Чтобы сохранить все книги, понадобится около 700 лет. И это займет примерно, я не знаю, только на завершение одной книги, которую мы начали в этом году, уйдет 51 год. Я не знаю, что будет дальше. Мы работаем вот так. И я подумал, что так как многие из вас поддерживают ACIP, то есть LL, участвуют в сохранении книг, и я подумал сегодня, что, возможно, вам будет интересно узнать, как я использую эти данные. Я использую эту базу данных примерно 230 раз в день последние 35 лет. И без нее мне было бы очень трудно преподавать. И я хочу, извините, наша техника сегодня не на самом высоком уровне. Я держу один компьютер на коленях и направляю его монитором в другой компьютер. Но я подумал, что вам будет интересно посмотреть, как выглядит база данных, потому что многие из вас собирают деньги на создание этих базы данных. И, возможно, вы никогда не видели ее в использовании. Я хочу сказать, это занятие по Нагарджуне. Итак, это особое занятие по Нагарджуне во время разбора этой книги Нагарджуны, которая очень-очень сложная. Мы соединяем ее с тем, почему работает практика Будда медицины, почему работают мантры, как работает эта тантра. И если вы понимаете, как работают мантры, как работает практика, тогда они будут работать намного лучше. Это похоже на компьютерную систему. Если вы понимаете, как она работает, она может работать лучше. И если вы не понимаете, как она работает, вы можете оказаться держащим компьютер у себя на коленях, чтобы показывать экран другого компьютера. Так что, очевидно, это действительно полезно знать, как что работает. Если вы понимаете, как работает практика Будда медицины, то вы сможете практиковать намного лучше, и вы можете получить от этого лучшие результаты. У нас была большая дискуссия по этому поводу. Некоторые люди говорили: не имеет значения, как это работает, просто научи их, как это делать. Но я действительно верю, что если знаешь, как это работает, это более мощно. Если речь о старой бабушке, которую просто хочет повторять мантры и не хочет знать, как они работают, это нормально. Я подумал о своей маме, ей 95 лет.
Скорее всего, я не смогу ей объяснить, как работает мантры. Я могу только сказать ей, просто повторяй мантры. Но если вы понимаете, как все работает, оно работает лучше. Итак, вот база данных. Так вот она, как вот она выглядит. Допустим, я хочу показать вам что-то из Нагарджуны. Конечно, целью Нагарджуны было объяснить пустоту. Самым популярным в трудах Нагарджуны является, конечно же, объяснение пустоты. И вот как выглядит база данных на моем компьютере. Вот различные части базы данных, которые я использую каждый день. И я хочу показать вам, ну скажем, Тенгюр. Это 5000 книг, которые были переведены на тибетский язык, и перевод занял 700 лет. Они закончили его примерно во времена Джетсон Капы, и всего было 4600 или 4700 книг. И первой целью ЛЛЛ 35 лет назад было ввести все эти древние индийские книги, а именно все сутры и все комментарии и все тантры в базу данных. Единственной проблемой было то, что в Индии их копий не было. Все они были сожжены или уничтожены. Поэтому первой нашей задачей было, мы обратились в этот древний монастырь, в котором сохранились деревянные дощечки, и мы попали в библиотеку и получили эти дощечки для печати. Мы напечатали новые страницы с их помощью, и речь идет о 310 тысяч дощечках, 310 тысяч блоков, чтобы напечатать все книги из Кангюра и Тенгюра, из Древней Индии. И мы это сделали. Мы закончили. Это заняло у нас около 10-12 лет, и мы также набрали текст на компьютере. Получилось примерно 310 тысяч страниц. Мы это сделали. Теперь у нас есть то, что можно использовать. Вот Тенгюр. Это все комментарии из Древней Индии. И я хотел... Здесь все категории из Тенгюра. Например, совершенство мудрости, срединный путь, только сознание, абхидharma, виная, логика. Также есть медицина, архитектура, грамматика. Есть книги о том, как делать практические вещи, например, управлять правительством. Здесь даже есть книга о том, как оценивать драгоценные камни. Она была для меня особенно интересной. Я хотел показать вам вот эту категорию, вторая здесь, которая называется Ваджраяна, алмазный путь. И как вы видите, это 78 разных томов, это означает 78 тысяч страниц древних комментариев к тантрам. Тантры насчитывают около 500 тысяч страниц, но здесь у нас около 78 тысяч страниц комментариев к ним. И они разделены. Между прочим, порядок расположения в Ваджраяне был секретным. И мы Чимой Джигме разгадали эту загадку, используя древний комментарий, который мы нашли. Это было действительно очень-очень важно, что после, не знаю, это было вырезано 300-400 лет назад, кто-то разобрался в порядке расположения тантр, что действительно потрясающе. Я не знаю, видно ли вам, но вот 4 категории тантры. Существует 4 различных уровня тантры, например, Будда медицина и 4 уровень, а высший уровень называется Ануттара, это 1 уровень. И давайте перейдем к Ануттаре. Вот 17 различных категорий Ануттара тантр. Например, здесь чакра самвара, здесь калачакра, одна часть тары здесь. Возможно, высшая тантра — это Гухья Самаджа, и это была любимая тантра Джетсон Капы. И именно эта тантра используется в тантрическом колледже, где мой учитель был заместителем директора в 1955 году. Если вы пойдете вглубь секретных книг Гухья Самаджи,
Там 5 обширных категорий и сотни книг. Первая категория называется Лудруп Лук, что означает «система Нагарджуны». Люди спрашивают меня, Нагарджуна знал о тантре? Высшая часть, одна из высших тантр — это Нагарджуна. И все это посвящено ему. Эти 50 томов посвящены объяснению Нагарджуной алмазного пути. И он первый человек, упоминаемый в Тенгюре. Итак, он величайший эксперт не только пустоты, но он величайший эксперт, как вы видите, из секретных учений. Он самый лучший. Он был высочайшим учителем, и его система была записана и использовалась в Древней Индии. И все еще существует пара тысяч страниц объяснений его версии Гухья Самаджи, которая также была любимой тантрой Цонкапы, которую он сам использовал. Итак, есть книги из Древней Индии, и очень важное место в секретных учениях высшего уровня занимает система Нагарджуны, объяснение Нагарджуны, которое очень-очень красиво. Допустим, что я работаю с базой данных и хочу посмотреть, что сделали тибетцы. Тибетцы создали тысячи лет комментариев, что они говорили об объяснении Нагарджуны, секретного пути, алмазного пути. Итак, в базе данных я бы открыл Сумбу, что значит, что здесь все тибетские книги. И у нас примерно 50 тысяч завершенных книг, и здесь можно. Я нажал на Лоджонг, и справа вы можете увидеть все книги. На самом деле это все стеллажи в вашей цифровой библиотеке, на которых стоят книги о Ладжонге. Там около 150 текстов по Ладжонгу. И, кстати, на это ушло 35 лет тяжелой работы. Прежде всего, чтобы найти книги, затем ввести их, и никто в истории не каталогизировал их. Никто. А мы каталогизировали их. На это ушло около 30 лет работы. Мы мало говорили об этом. Вы, наверное, никогда об этом не слышали, но это заняло 1000 часов работы, чтобы привести библиотеку в порядок, разложить все по полочкам, сказать: «О, тантра здесь, срединный путь находится здесь, абхидharma там», а потом расставить все по местам. На это ушло много-много тысяч часов. Итак, перейдем к тантре. Давайте посмотрим, как тибетцы относились к тантре. Так случилось, что... И, кстати, вы можете посмотреть все категории здесь. Виная, здесь линии передачи, это книги по истории, срединный путь, сравнительная философия, абхидharma. Давайте перейдем к тантре, который называется гью. Справа находятся различные тантрические системы. Их 130. Будда медицина — одна из них. И есть еще 129 других, которые мы сохранили. Вы найдете здесь, например, Манджушри, белого Манджушри, Чакрасамвару, Амитабху. Мы каталогизировали и сохранили 130 различных школ тантры. Будда медицины — это всего лишь одна из тантрических школ. Есть еще 129 других, которые мы идентифицировали и восстановили. Если вы посмотрите сюда, давайте обратимся к изложению Нагарджуной высшей тантры, которая называется Гухья Самаджа, и она находится прямо здесь. Затем справа вы увидите все различные категории Гухья Самаджи и комментарии к ней. Как перенести свое сознание после смерти, как практиковать гуру-йогу, как делать ретрит, как делать посвящение, как рисовать мандалу, как делать тормы, как произносить мантры,
как раскаиваться, как делать 4 силы согласно Гухья Самаджи, как делать огненные подношения и много-много других категорий. Это только Нагарджуна. Это только тантра Нагарджуны. И давайте проверим, давайте посмотрим, сколько здесь страниц. Это 7 миллионов байт. 7 миллионов байт. Назовите это, я не знаю. Если перевести это в страницы, то только на Гарджину приходится 7,5 мегабайт. Это около 5000 страниц. 5000 страниц объяснения Нагарджуны о секретных учениях. Почему мы говорим об этом, обо всем этом? Как вы, возможно, заметили, Нагарджуна создал ритуал, который мы используем для принятия обетов Бодхисаттвы. Без этого ритуала, без ритуала для обетов Бодхисаттвы, вам не разрешается изучать Будду медицины. Вы должны принять посвящение, а затем принять обеты. По крайней мере, обет желания стать бодхисаттвой. Вы должны пройти через эту церемонию. И мы использовали церемонию Нагарджуны. Сегодня мы собираемся прыгнуть в бассейн под названием Нагарджуна. И это чрезвычайно сложно. Мы собираемся прыгнуть в его учение о пустоте. Гешела, какое отношение это имеет к Будде медицины? Вот программа для поиска в базе данных. Мы изобрели эту поисковую программу. Я подумал, что вы захотите посмотреть, как она работает. Я сделал поиск по 5000 книг из Древней Индии. Я буду искать любое упоминание Чангчуп Кисем, Бодхичитты. И я ввел только часть названий, потому что так быстрее. И мне нужно, что это было рядом с его именем Нага. Написал ли Нагарджуна что-нибудь о Бодхичитте? Почему, Гешела, почему вы перескочили на Бодхичитту? Потому что я раздражен. Раздражен. Почему вы раздражены? Потому что я рассержен. Почему вы рассержены? Я разговаривал с одним человеком вчера. Он сказал: «О, мы перешли к Будде медицины, нам больше не нужен ламрим. Мы теперь продвинутые, нам не нужно изучать ламрим». Я такой, я разозлился. Человек, который написал 8000 страниц комментариев, некоторые написаны на его работы, некоторые созданы им, к высшим учениям тантры. Изучал ли он ламрим? Думал ли он, что ламрим все еще важен, или он просто перешел к Будде медицины? Вот. Вы можете обратиться в базе данных. Привет, база данных. Извините. Считал ли Нагарджуна Бодхичитту важной? И вы можете поискать, мы проверим 1 миллион страниц за 1,5 секунды. Вы готовы? Вы смотрите, нажимаем. 1, 2, 3, найдено. Нашел. Думаю, это заняло меньше секунды. И вот оно. Лудруб означает Нагарджуна. А вот книга под названием... Да, он написал ритуал для принятия обетов Бодхисаттвой. И он есть в древних книгах. Написал ли он что-нибудь еще? Да, он написал комментарий о том, как обрести Бодхичитту. Он написал комментарий о том, как обрести Бодхичитту. Где находится этот комментарий? В тантрах. Хорошо? Комментарий Нагарджуна о том, как обрести Бодхичитту, является тантрическим. Он находится в тантре. Не я это сказал. Они так сказали. Теперь у вас есть 8000 страниц тантрических комментариев и исходных текстов о системе Нагарджуны по тантре. Может быть, он понимает Будду медицины. Возможно, он считал, что важно принять обеты Бодхисаттвы как часть тантры. Он написал книгу. Он написал книгу об этом. Я просто хотел убедить вас, ребята, что есть огромная связь. Вы должны изучать ламрим.
Если вы хотите изучать тантру Будды медицины и особенно ту часть ламрима, которая связана со страданием и любовью, а также часть о пустоте, вы должны понимать пустоту, или мантра не будет работать. Вы можете сидеть и повторять мантры весь день, но если вы не понимаете, как что работает, тогда не будет результата. Это странно. Вы можете произносить мантры, вы получите немного хорошей кармы благодаря вашей мотивации. Если вы будете продираться сквозь учение Нагарджуны о пустоте, тогда вы действительно поймете Будду медицины. Мы называем это курс «Пустота Будды медицины». И давайте погрузимся в пустоту Будды медицины. Я говорю, что это единственный способ, чтобы эта практика хорошо работала. Мне очень хочется поделиться этим со всеми вами, волонтерами, потому что я считаю вас самыми серьезными людьми во всем мире. Мне нравятся серьезные люди. Здесь много людей, которым я хотел бы сказать: давайте пробьемся сквозь самую сложную книгу Нагарджуна о пустоте. Потому что он понимал тантру, и он знал, что это необходимо для практики Будды медицины. У нас уже есть 8000 страниц о его понимании тантры в базе данных. Давайте подумаем над этим. Я верю в вас, ребята, что вы не запутаетесь и не сойдете с ума. Мы должны пробить себе дорогу в глубину пустоты в монастыре. Если учитель может ввести вас в заблуждение по поводу пустоты, то это считается прогрессом. Если вы думаете, что поняли пустоту за полчаса, вы ошибаетесь. Это заняло у меня примерно 20 лет. Начнем. Мы перейдем к нашему текущему тексту. Это наше 7-е занятие по глубокому погружению. Отправляемся. Хорошо, дядя Тим, ты готов? Это глава. Давайте перейдем к названию главы. Мы уже глубоко погрузились в текст. Это глава 13, она называется «Исследование факторов». А теперь самые умные из вас должны сказать дедушке: подождите, мы уже разбирали это в первой главе. Как называлась первая глава? Исследование условий. Кенши. 4 условия. Теперь, 12 глав спустя, он решает охватить факторы. А в чем разница между фактором и условием? Давайте вернемся к заголовку. Покажи его опять. Дуче означает вещи, которые создают другие вещи. Часто дуче означает второстепенные причины. Вот почему я перевел это как факторы. Например, что является главной причиной дерева? Семя. Это называется Яргикю. Это называется непосредственной причиной. И потом у вас есть дуче, что означает способствующие факторы, такие как вода, солнечный свет, удобрения. Что означает такпа? Это глава исследования. Как будет на санскрите? Парикша, парикша, парикша. Рассматриваем вопросы со всех сторон. Пари как перископ, икша, которое пришло в немецкий язык, ауге, око, и в английский как ай, око. Вот почему в английском слове, обозначающем глазное яблоко, есть буква «е», и так каждая из 27 глав в самой трудной и самой важной работе Нагарджуны, которая называется «Парикша». Нет, его книга «Прадзня», просто мудрость. И это так похоже на Нагарджуну. Он не сказал обсуждение особенностей мудрости. Кто-то спросил его: «Как называется ваша книга?» Он сказал: «Мудрость». Да, ну что, мудрость, но мудрость. И это Нагарджуна. Он человек немногословный. Поэтому мы собираемся провести исследование, как одна вещь служит причиной для другой вещи, но эта конкретная глава не названа очевидным образом. В данном случае факторы означают иллюзию. Так в чем же связь
между тем, что одна порождает другую вещь, и идея иллюзии, майя, иллюзия. На самом деле ему нужно было назвать главу «Майя Парикша», так как в ней не обсуждаются разные виды факторов. Это было сделано в первой главе. В главе 13 он рассказывает о том, как причины и условия, как они связаны с иллюзией. Начнем. Пристегните ремень безопасности. И, кстати, он не довольствуется рассмотрением иллюзий. В конце он говорит о пустоте живых существ, о пустоте пустоты. Этим утром, ребята, вам не повезло. Вы попали на космический корабль. Мы начнем говорить о пустоте пустоты к концу занятия. Я буду периодически возвращаться к практике Будды медицины и показывать, почему, если вы понимаете пустоту, ваши мантры будут более мощными, и ваша практика будет лучше, и вы станете просто суперэкспертом Будды медицины. Окей, хорошо, продолжаем. Первый стих, мистер Тим. Будда говорит, каждая вещь в мире, Лува, обманывает вас. Все в мире обманывает вас. Мантры Будды медицины тоже обманывают вас. Что? Тогда я задаю вопрос, почему? Почему? Потому что дзюмпа, они лгут вам, они врут. Все в мире обманывает вас. Почему? Потому что они лгут вам. Дзюмпа Сунг, говорит Будда. Так вот, это очень... Я просто хочу подготовить вас, если вы когда-нибудь окажетесь в монастыре и начнете дебатировать на разговорном тибетском со скоростью 2000 слов в секунду, кто-нибудь может поднять эту излюбленную тему. Здесь говорится, Будда сказал ложь. Будда сказал ложь. Хорошо? Так Будда не следует диететическим принципам? Что ты имеешь в виду? Он нарушил четвертый принцип. Что такое четвертый принцип? Он лжет. Будда сказал ложь. И если вы хотите весело провести дебаты с одним из 12-летних ребят в монастыре, это займет примерно часа полтора или около того. Будда соврал. Вот где он сказал неправду. На Гарджин он сказал ложь. Но что это на самом деле значит? Он сказал, что все вещи, у которых есть причины, обманывают вас. Он просто упомянул слово ложь. Но он не сказал ни слова лжи. Он произнес слово ложь. Но он не солгал. Понятно? Это шутка. Хорошо? Если вы когда-нибудь будете дебатировать с 12-летними детьми, вы можете использовать это. Все, что имеет причину или все, что является причиной, обманывает вас. Следовательно, извините, все, что является причиной, обманывает вас. Следовательно, они лжецы. Дзюмпа, они лжецы. Так Нагарджуна начинает эту главу. И вот почему были Тим и дедушка. На фото в начале урока. И идея заключается в том, что, я не знаю, сотрудник обманывает работодателя, и его поймали. Смысл картинки в том, что работник обманывает работодателя, и поэтому ему придется врать работодателю. Так что здесь есть связь между обманом и ложью. Он украл деньги, а это обман. И теперь ему придется солгать об этом, чтобы сохранить деньги. Так что просто настройтесь. Мы говорим об иллюзии, мы говорим о том, как что кто-то вам лжет. Давайте перейдем к следующей строфе. Хорошо, я согласен.
Предположим, что каждая вещь меня обманывает. Тогда о чем же она лжет? Как вещи, в том числе практики Будды медицины, а также мантры Будды медицины, как они мне лгут, как они обманывают? Он говорит, что они лгут, и это навело его на тему тongни, пустоты. Что он имел в виду? Честность, совершенной этим сотрудником сделки, не существует. Он обманывает компанию. Насколько честна его сделка? Сколько есть честности за этим столом в тот момент? Ноль. И это называется пустотой. Понятно? Когда кто-то лжет вам, там нет никакой реальности. Такая ситуация пуста от реальности. Когда кто-то обманывает вас, он лжет вам. Когда он лжет вам, истина исчезает. И это своего рода пустота. Если это не настоящее, то оно пустое. Будда говорит, вещи, которые обманывают вас, лгут вам. Все вокруг вас обманывает вас. Все вокруг вас, включая мантры Будды медицины, обманывают вас. И поэтому все это пусто. В этом нет никакой истины. Ничто нереально. Понятно? Хорошо. Тогда... Я не знаю. Я пытался найти картинку лжи. Вот она. Это сумка Гуччи, которую вы покупаете в Таиланде на улице за $2. Есть одно место О нет, это в Пекине. Там есть особый рынок. Мой друг сошел с ума. Мой друг из Израиля, он пошел на этот рынок. Он купил около 30 сумок Гуччи для всех своих родственников. И каждая из них стоила $1. Когда вы берете их, у них ручки отваливаются. Что-то в этом роде. Так что это похоже на сумку от Гуччи. Но это фейковая сумка от Гуччи. И Будда говорит, все вокруг вас таково, все вас обманывает. Давайте перейдем к следующей строфе. О, простите, сначала я приведу одну цитату, которую Будда говорил о лжи. Предположительно, Будда говорил о лжи. Можете вы показать мне эту цитату? И Чони Лама принимает вызов, и он говорит, я покажу вам цитату. У меня есть цитата, где Будда говорил об этом, и это называется Матропа означает особое озеро, которое никогда не высыхает. Тропа означает высохнуть. Матропа означает, что оно никогда не высохнет. Анаватапта. На санскрите Анаватапта, что означает, иногда его называют не теплое, но в этом озере живет Нага. Его зовут Матропа Анаватапта. Иногда его называют не теплым или теплым. И он ведет беседу с лордом Буддой в этой сутре. Это сутра о Наге в озере. И Будда говорит, все, что исходит из условий, вот наши условия, все, что происходит из причин и условий, как, например, семена или вода или удобрения, все, что рождается из воды и семян, никогда не рождается. Все, что рождается из воды и семян, не рождается. Будда говорит, это все подделка, это все ложь. Нет природы рождения. Ничего не рождается. Нет ни малейшего намека на рождение. Я говорю вам, все, что смешано с причинами, пусто. Это ложь. Истина исчезла. Любой, кто действительно понимает это, может делать все идеально. Например, практику Будды медицины. Пакьюин. Пакью означает что-то типа новорожденное, нет, новобрачное, что-то в этом вроде того. Это означает, что они искусны, они живут правильно. Любой, кто понимает пустоту, делает практику Будды медицины хорошо. Кто это сказал? Это Будда сказал. Почему? Потому что он понимает иллюзию. Он понимает, что там пустота. И именно тогда Будда описал обман. Все, что имеет причину, лжет вам. Если вы это поймете, у вас будет хорошая жизнь.
у вас будет хорошая практика, понятно? Я нашел эту цитату для вас и размещу ее в переводе, когда закончу его. Кстати, перевод уже 400 страниц, и это непросто. Это действительно трудно. Мы проходим по тексту со скоростью 180 км в час, а на самом деле это должно занимать 20 лет. Хорошо, продолжаем. Следующая строфа. На самом деле это полторы строфы. Что я говорил о сложности чтения Нагаджины, что может сбить вас с толку? Да, иногда он вставляет комментарий оппонента, и он не предупреждает нас. Нет никакого предупреждения, и нам нужно, чтобы Чони Лама объяснил. Нет, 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 это не Нагаджин, это другой человек. Вот слова оппонента. Это оппонент. Если у вещи нет собственной истинной природы, если у вещей нет собственной истинной природы, Нагарджуна говорит, между прочим, что ее нет. Тот человек говорит, если у вещей нет своей собственной истинной природы, тогда почему они изменяются? И, кстати, будет рассмотрен пример с молоком, из которого изготавливается йогурт. В Индии делают йогурт на рынке таким способом. Берут чашку горячего молока, добавляют закваску из оставшегося йогурта и подвешивают это в своем магазине. Мухи облепливают молоко целый день, даже не видно белого цвета, все черное, а на следующий день они продают его. Когда я вернулся из Индии, доктор сказал, что у меня 17 видов паразитов. Так или иначе, молоко превращается в йогурт. Есть ли разница между йогуртом и молоком? Да, они разные, отличаются на вкус, разная густота, верно? Затем оппонент говорит интересную вещь. Он говорит, если вещи, у которых есть причины, не имеют собственной природы, тогда как они могут измениться? Если у молока не было сущности, как оно могло потерять эту сущность и стать йогуртом? Понятно? То есть, по твоему мнению, Нагарджуна, если все пусто и не имеет собственной природы, тогда молоко вообще не может измениться, потому что у него не должно быть природы. Чтобы измениться, должно быть что-то, прежде чем оно может превратиться во что-то другое. Если нет чего-то в начале, то как это может стать йогуртом? Мы видим, что вещи изменяются. Следовательно, это неверно, что ничто не имеет собственной природы. Меме. Неправда, что у вещей нет природы. Хорошо. Допустим, что вещи пустые. Если у молока нет природы быть молоком, как оно может стать йогуртом? Как оно может отбросить прежнюю сущность и принять новую сущность, если у него никогда не было сущности? Это оппонент, говорит Нагарджуна. И если вы не знаете, что это оппонент, у вас проблемы. Я нашел картинку, которая мне нравится. Это листья зеленые и другого цвета. Это, я не знаю, сейчас весна. Мы думаем о листьях, и если бы лист не был зеленым, или как он мог стать желтым, понятно? Если бы лист не был зеленым, как бы он мог стать желтым? Нагарджуна, ты сказал, что ничто не имеет собственной природы. Да, верно. Значит, листья не зеленые. Какое это имеет отношение? Ну, если они не зеленые, как они могут пожелтеть? Как можно сказать превратиться? Они должны быть зелеными. Эти зеленые листья являются зелеными. У них есть природа. Они зеленые. Если бы у них не было природы, они не могли бы стать желтыми. Это имеет смысл, верно? Понятно? Да, вы правы. Хорошо. Продолжаем. Следующая строфа. И ответ на Нагарджуна таков: нет. Если бы у вещей действительно была природа, как они могли бы измениться?
Оппонент говорит, что если зеленые листья не зеленые, как они могут стать желтыми? И тогда Нагарджуна отвечает, если бы зеленые листья были зелеными, они не могли бы превратиться в желтые. Твой аргумент наносит поражение тебе самому. Если зеленые листья зеленые, они не могут стать желтыми листьями. Они зеленые. Ты не можешь назвать желтыми зеленый лист. Ну же. Если бы зеленый лист был действительно зеленым, он не мог бы стать желтым. Так что не приводи мне этот глупый пример, потому что все вещи изменяются. У них должна быть какая-то природа, потому что нельзя сказать, что они изменились, если бы у них изначально не было бы свойства менять форм. Понятно? Все ясно? Просто кивайте. Если вы дома, то тоже просто кивайте. Так что он использует аргумент оппонента против него же самого. Если зеленые листья зеленые, тогда они не смогут стать желтыми листьями, потому что это зеленые листья, понятно? Он использует тот же аргумент против оппонента. Вот картинка. Эту фотографию было легко найти. Если зеленые листья зеленые, они никогда не могут быть желтыми. Еще бы! Если бы у зеленых листьев была природа быть зелеными, они бы никогда не стали желтыми листьями. Оппонент сказал, что если у них нет природы быть зелеными, то как можно наблюдать в них изменения, если они отбрасывают эту природу и становятся желтыми? Понятно? Значит, у них должна была быть эта природа. Хорошо. Чони Лама использует очень красивое слово здесь, и я хочу им воспользоваться для нашего урока санскрита. На каждом нашем занятии по Нагарджуне мы будем проводить мини-уроки санскрита. Вы должны немного изучить санскрит. Не волнуйтесь, что это вам не навредит. Это всего 15 слов за весь курс. Но так как вам придется говорить на санскрите позже, после практики Будды медицины, которая не имеет природы, но делает вас Буддой медицины, вам придется говорить на санскрите. Так что привыкайте к этому сейчас. Это как, например, если вы едете к Гвадалахару, то лучше выучить хотя бы 5 слов. Это очень порадует таксистов. Хорошо? Начнем. Вы получили файл от меня, ребята? Это наш маленький урок санскрита. Это слово называется... Кстати, я там неправильно написал, Тим. Уже слишком поздно, чтобы исправить. Пракирти. Там должно быть кир. Это старая ошибка, которую все делают. Пракирти. И, возможно, вы уже слышали это слово. Вы наверняка уже слышали слово пракирти. Это очень известное слово в индуистских школах йоги. Это очень известная идея. По-тибетски это называется шилук. Шилук. Скажите шилук. И ши — очень необычное слово, которое означает «изначальная природа» или что-то в этом роде. Ши — это слово используется в известном выражении «трашиделек», что означает «у вас хорошая изначальная природа». Так говорится «здравствуйте» по-тибетски. Вы говорите «трашиделек», что означает «прекрасная изначально сияющая природа». Трашиделек. Тогда вы говорите «спасибо» тибетски, что это значит? Тугдече. У тебя широкое сердце, у тебя великое святое сердце. Это то, как вы говорите «спасибо». А «доброе утро» означает «сияющая изначальная природа счастья и добродетели». Это выражение раньше использовалось для пожелания счастливого Нового года. А потом оно стало таким обыденным, что люди начали использовать его для пожелания доброго утра. Хорошо. Пракирти происходит от приставки пра, а потом идет кирти. Кстати, многие говорят про кирти, и это неправильно. Произношение неправильное. Пракрит, люди говорят пракрит. И это все равно, что сказать. Это как ваши немецкие друзья говорят, я пошел и купил чип вместо джип и поехал на нем домой. Это просто ошибка произношения. Хорошо, так что пра значит вперед или очень сильно. Кер — это глагольный корень, который означает создавать или делать. Мы говорили о пра много раз, и корень кер мы также говорили, но он есть в словах cereal, верно, зерно, create, творить, и карма. А буква C в слове cereal раньше была буквой K. Это изменение произошло примерно во времена Шекспира.
А потом «та» добавляет значение прошедшего времени. Я думаю, что эта частица пришла в английский как окончание «иди», «сделал это». Или «я создал», «created», «it». Итак, «пракирти» означает, что было создано с самого начала, и это означает первичная природа объекта. В философии школы Сангхе, в древних индусских философии йоги, оно противопоставляет две вещи. Госпожа Касика, Пракирти и Пуруша. Пракирти и Пуруша. Итак, Пуруша означает человек, и это означает Бог. Человек с большой буквы Ч, который создал все. И тогда Пракирти — это природа, созданная Богом. В индуизме, особенно в древней философии йоги, Пракирти — это природа, а Пуруша — это Творец. Но в буддизме Пракирти означает природу, которую вещи не могут иметь. Изначальная природа — зеленый лист. Зеленый цвет есть в листе вроде этого. Постарайтесь это запомнить. Это называется шилук. В Чони Ламе очень искусен в использовании этого слова. Сегодня вы выучили новое слово. Какое? Пракирти. То, что было создано в самом начале. Пракирти. Природа вещей. Когда Майкл был создан родителями, был ли он создан с природой, встроенной в него на заводе? Была ли в нем природа или пракирти прямо с завода? Завода, которым является моя мама. Ладно, идем дальше. Следующая тема. Теперь Нагарджуна, он просто накидывается на вас. Эй, ребята, вы говорите об изменении. Зеленый лист меняется на желтый, верно? Да-да-да. Имеет ли это природу? Имеет ли изменение природу? Понятно? Забудьте про лист сейчас. Имеет ли зеленый лист природу? Мы говорим нет. Они говорят да. Они говорят, что он должен был иметь природу, потому что он изменился. И если бы у него не было сущности, как бы он смог принять новую сущность, быть желтым? Как могло бы измениться молоко, отбросить свою старую сущность и стать йогуртом, и если бы у него изначально не было сущности? Теперь мы говорим, кстати, вы хотите поговорить о пустоте изменений? Когда молоко становится йогуртом, когда лист становится желтым, в чем тут пустота? Если у вещей есть изначальная природа пракирти, шенгюрме, они не могут измениться на что-то другое. Если вещи существуют сами по себе отдельно, они не могут иметь природу. Если вещи существуют отдельно или являются другими со своей собственной стороны, отличается ли желтый лист от зеленого листа? Да, он желтый. Отличается ли йогурт от молока? Да. Является это различие самосуществующим? Молодые люди не стареют, и пожилые тоже не стареют. Это Нагарджуна. Молодые люди не стареют, и пожилые тоже не стареют. Теперь давайте разберем второе, потому что оно проще. Стареют ли старики? Нет, они уже старые. С этим мы закончили. Теперь главный вопрос. Стареют ли молодые люди? Нет, потому что они молодые люди. Послушайте, стареют ли молодые люди? Нет. Почему? Они молоды. Да, это отдельно. Это совершенно отдельно. Стареют ли старики? Нет, они уже старые. Стареют ли молодые люди? Нет, они молоды. Понятно? Хватит играть словами. Я не играю словами. Я пытаюсь показать, что слова уже перепутаны, и вы этого не замечаете. Молодые состарились. О чем ты говоришь? Молодой старик, пожилой молодой человек? Что ты имеешь в виду? Что-то не так. Мантра вылечила рак. Мантра Будда медицины вылечила рак. Какая связь? Мантра никогда не прикасалась к раку. Как она может вылечить рак? Они отдельно или нет?
Как молоко становится шо? Шо — это йогурт. Если вы когда-нибудь проголодаетесь, попросите шо, но скажете низким голосом шо, не говорите шо. Шо — это игральные кости. И это значит, что вы хотите расстаться с деньгами. Не говорите «я голоден, мне нужен шо». Шо. Является ли молоко отдельным от йогурта или нет? Являются ли они отдельными вещами? Да или нет? Здесь нет подвоха. Это Нагарджуна, типично Нагарджуна. И здесь нет никакого подвоха. Просто ответьте на вопрос, молоко или йогурт. Они отдельны. Они когда-нибудь соприкасаются? Нет. Почему? Молоко было вчера, йогурт сегодня. Они не могут пересекаться. Если они соприкоснутся в какой-то момент, то вчера — это сегодня. Это невозможно. Молоко не может превратиться в йогурт. Это невозможно. Происходит что-то странное. Мантра Будды медицины не может вылечить рак, но она лечит. И вот так мы получаем йогурт. Сколько раз вы ели йогурт? Там должно быть что-то быть. Хорошо. Идем дальше. У меня есть фотография бабушки и внучки. Внучка не старая, она не становится старой, и бабушка не стареет, потому что она уже состарилась. И дочь молодая. Хорошо. Попробуйте разобраться. Следующее. Похоже, это занятие будет. Давайте посмотрим теперь по словам Чони Ламы, который направляет нас. И, кстати, мы не разбирали комментарии. На самом деле на обучение по комментарию ушло бы примерно лет 20. И он прекрасен, но он предупреждает нас. Чони Ламе говорит: «Я докажу вам, что пустота не имеет собственной природы. Я докажу вам, что пустота пуста». И это очень важно. Следующий стих — один из самых известных стихов по всей этой книге. И это своего рода честь, что сегодня здесь собрались все наши волонтеры Будды медицины ACI, потому что мы подошли к самому, может быть, второму по известности стиху по всей этой книге. И это просто здорово, что вы здесь, потому что за 5 лет это случится только один раз. Начнем. Если есть что-то, что не пусто, если есть хоть малейшая вещь, которая не является пустой, то могло бы быть малейшая вещь, которая не является. Если есть хоть малейшая вещь, которая не пуста, тогда может быть малейшая часть пустоты. Если нет ни малейшей вещи, которая не является пустой, то как возможна пустота? Чтобы дать чему-то определение, нужно исходить от обратного. Если не существует такой вещи, как не быть пустым, то как вы распознаете пустоту? Вы распознаете что-то в сопоставлении с чем-то еще. Откуда мы знаем, что что-то синего цвета, если оно не желтое? Если бы все вокруг всегда было синим, если бы все в нашей жизни, в комнате было синим, вы бы не видели синий цвет. Я имею в виду, что вы бы смотрели на него, но вы бы его не видели. Так что это очень известное доказательство, что у пустоты есть своя собственная пустота. Как это? Давайте посмотрим на эту картинку. Это стакан воды, наполненный доверху. Он определенно не пуст, но там должна была бы содержаться некоторая часть непустоты. Если бы пустота происходила со своей собственной стороны, если бы пустота происходила со своей собственной стороны, должна была бы быть часть, которая не была бы пуста. Следовательно, это последнее утверждение было. Кто это говорил? Похоже, что это оппонент.
Похоже на позицию оппонента. Хорошо, на гаджет должно быть что-то. Если у вещей нет собственной сущности, то единственный способ, которым можно узнать это, заключается в том, чтобы посмотреть на противоположную. Следовательно, должно быть вещи во Вселенной, которые не пусты, и которые можно сравнивать с вещами, которые пусты, и сказать, что они пусты. В противном случае, как можно было бы увидеть, что у пустоты нет собственной природы, если бы она была пуста только в сравнении? Ладно, поехали. Если вы еще не запутались, мы это сейчас исправим. Давайте перейдем к следующей строфе. Здесь очень тонкий смысл, он требует много усилий. Я представлю его вам, и мой учитель говорил, что это нужно поварить. Ребекка обычно сидела с моим учителем. Поварите это. Мы говорим, нет, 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 мы ничего не понимаем. Поварите это, черт возьми, поварите это. Я иду домой. Мне нужно это попробовать. Победители заявили о пустоте. Нгеджунг, первый этап пути — это отречение, но это также означает вырвать что-то, выдрать что-то. Гепарджунг — выдернуть. Выдернуть себя из домашнего быта, и это называется отречением. Но здесь Будда сказал, что пустота вырывает такюн, локта, неправильное мировоззрение. Он сказал, если вы познаете пустоту, то отречетесь от своего неправильного мировоззрения, вырвите их из дома, прочь из этого дома. Это очень тонкий момент. Кто бы не видел пустоту, кто бы не думал, что видит пустоту, существующую с ее собственной стороны, в этом весь фокус. Кто бы не видел пустоту, здесь джуб означает восстановимый, поддающийся исправлению, мэ. Какую самую большую ошибку вы можете совершить в жизни? Думать, что пустота имеет свою собственную природу. Тогда вы безнадежны. По-настоящему безнадежны. Кто это сказал? Сунг. Будда сказал. Если думаете, что мантра сработает со своей собственной стороны, вы безнадежны. Абсолютно безнадежны. Лучше бы вам и не слышать мантру. Если вы собираетесь ухватиться за мантру, считая, что она работает со своей собственной стороны, и что не нужно спасать жизнь для того, чтобы мантра работала, ладно. Если вы думаете, что мантра сработает со своей собственной стороны без сохранения жизни, то можете ходить и произносить мантры, не заботясь о спасении жизни. Удачи! Вы безнадежны. Кто это сказал? Будда. Здесь означает, что вы поломаны, и никто не может вас починить. Почему? Потому что вы уже используете дхарму, но используете неправильно. Значит, ваша ситуация хуже некуда, и я ничего не могу для вас сделать. Я не могу вас починить. Кто сказал? Это сказал Будда. Довольно серьезно. На этом мы заканчиваем наше сегодняшнее занятие. Опять же, это особое занятие, мучение для тех из вас, кто так много помогал. И я помогал своему ламе 30 лет, я мыл посуду в течение 30 лет. Мы с Элли нашли фотографию, где мы разгребаем снег на улице, еще когда были снегопады до глобального потепления. Это занимало целый день, и я должен сказать вам, что быть волонтером — это самое крутое и разумное, что можно сделать. На самом деле, честно вам говорю, совсем не из эгоистических побуждений. Я делал это в течение 30 лет. Я вспоминаю те времена. Некоторые из моих друзей из Принстона говорили, он просто использует тебя в своих интересах. Ты работаешь весь день бесплатно. Ты мог бы стать крупным юристом или крупным государственным чиновником. Все они умерли. Или у них рак. И они пишут мне письма каждый день, весь день. Помоги мне, я не знаю, что делать, научи меня чему-нибудь. Эти ребята говорили мне, когда я ходил к своему учителю, ты дурак, что тратишь весь день на помощь учителю. Но я вспоминаю эти дни.
Я был очень-очень счастлив. Это были самые счастливые дни в моей жизни. Поэтому очень разумно быть волонтером и продолжать это делать. Вы оглянетесь на эти дни и скажете: «О, это было лучшее время моей жизни. Хорошо, до встречи».